Когда я стану дедом, а я надеюсь стану, то к берегу реки я отведу внучатцу с мешкой в бороде. Я трубочку достану, взглянув из-под руки на старенький причал, дым выдохну мохнато, пустив его колечком, и сказку расскажу, как был я молодым. В усах улыбку спрятав, казаться буду вечным. И строго погляжу, как старый майдадыр, когда они гурьбой меня обступят шумно. Подначивать начнут, чтоб поборол я их, увлекшийся борьбой. Веселый и бездумный в бараний рог согну всех внуков. Четверых еще я в состоянии раз 50 отжаться, а после подтянуться еще с десяток раз. Я выбрал эти сани. Они под гору мчатся, но перевернуться мне нельзя. Сейчас, когда я стану дедом седым, благообразным, то буду я обеспечен и радостен еще. В деревню перееду, обзаведусь баркасом, прожжен и переперчен, спокоен и учен я буду заводилой у внуков. Не иначе, я буду старый перец, горячий, словно чили, и со своею милой я буду старый мачо. Как выдержанный херес, мы с нею жизнь прожили, я буду старый крендель, рассудись, плечо. Я пчелок заведу и пасеку устрою, подам я смерти пендель и поживу еще. Превозмогу недуг, свою открою, трою, таким вот дедом буду. Надеюсь, что любимым, слегка скрипучим, может, словно старый дуб, и мне веселый Будда свое откроет имя, когда веселый Роджер мою прервет судьбу, и я пойду со смехом куда-нибудь подальше, довольный тем, что песни мои остались где-то подхваченные эхом, звучат они без фальши. Вам, дети, интересно, каким я буду дедом?